В окно царапается звездной ручкой ковш, и липнет к телу белая простынка. Кто ты сейчас и где? С кем разговор ведешь? И в чьих глазах зеленая грустинка? Кому ты шепчешь душной ночью: будь моей? Кого сейчас ты обнимаешь жарко? Расстались мы давно, уж много длинных дней. Меня врачует старая знахарка. Мое больное сердце лечит сон травой. Словам немую душу учит снова. Я горечь пью взахлеб, и травяной настой рождает в сердце каменное слово. Бросаю «нет» в туман, в глухую тишину. В ответ в лесу лишь завывание волчье. Ковш поднимает ручку в вышину, вращая небо, день спешит за ночью.